И всем привет, я буду играть в Pokemon Go. Это карта, не карта, а Будварс. Ну что ж, ждем, когда наберется и начнется игра. И что же, игра уже началась. Тут не умеет писать. Я ютубер. Окей, давайте тоже напишем что-то. Я ютубер. Купили камушка. Вроде как так же. Так, сейчас я хочу застакать железо. Вот, застакали. Так, делаем все по красоте. Так, чтобы все было по-другому. 16. Стак блоков и чуть-чуть железа. Сейчас не знаю зачем. Ну, просто чтобы было. Там что-то есть. Ладно. Ну, 20 железа. Нормально. Так, а у нас уже на центр построились. Мы сейчас застроим кроватку. Я буду ходить на алмазики. Алмазики. Ай. Алмазики. Идем. Или давайте синих сломаем. Хочу синих сломать. А тут дорожки нету. На нас хотят идти. Нет, не хотят. Я хочу на алмазы. Да, блин. Я не могу нормально строиться. Опа. Вот алмазики. Ой. Я хочу построиться еще на те алмазы. Я упала. На полстака хватит, чтобы достроиться. А красных сломали. Это наш сломал. Красавчик. Синий, я хочу тебя убить. Нет. На тебя. Я его подожгла. О. Блин. Да у меня только 2 эмеральда. Натя. Блин, у меня мало хп. Ран. Он нормально такой. 2 эмеральда. Надо, короче, еще немного. Блин, у меня мало хп. Я не смогу отдыхать. Он силька невидимости. Я упала, господи, как это тупо. Наш стоит, смеется. Он там строится. Так
Фак. Чё я падаю? Так, он идет. Он свалил. Он уже свалил, да? Так, он один остался. Хочет отомстить. Я хочу с ним немного побиться. Стой, красный. Так, он думает, что я такая Б. Нетушки. В 40 опал. Нифига себе. Лук. Обалдеть. Так, сейчас надо все железо сложить. А как долго? Сейчас я куплю себе меч и подушку. Это я не знаю, что это. Я это выкину. А, это горшки. Пусть тут побудут блоки. Найс. Остались желтые. Так, нет. Опа. Ну все, как бы у нас есть обсидиановая защита. Давайте ее сделаем. Короче, я не успела сделать обсидиан, нас уже сломали. Я должна отомстить. Беру алмазный меч. Покупаю кучу яблок. Вот так вот. Яблоки. Едим яблоки. Нате, собака, на. Да. Да, я теперь могу стать алмазом. Да. Я алмазная. Покупаем яблоки. Легко. Давайте на алмазы, что ли, ходим. Давайте этот путь разрушим немного. Так. Окей, я на алмазах побуду. Нет. На. Одного убила. 4 хп. Блин, надо валить. Я, короче, хочу прокачать эффективность. Ну и тут хпшку. Так вот. Это на всякий случай. На. Яблоко.
ко мне таки будут идти, что ли? Опять яблок это мало. Чистил. Откинула. Так, одного убила. Надо теперь купить кучу фаерболов, не копить. Так, 3 есть. Мне страшно. У меня 6 фаерболов. Думаю, этого достаточно. Он просто тупо не долетел. Все плохо, все очень плохо. У меня же есть лук. Точняк. Нет, у меня мало хп. У меня мало хп. У меня мало хп. Нет, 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 нет. Нет, господи, как это тупо. Я пыталась, ребят. Это было сложно. Давайте приступим к следующему раунду. Итак, я сейчас в лобби. Давайте заберем приз. И это сундук золотой. Давайте его откроем. Открываем. И открытие золотого слитка +1. Давайте поставим там его руны. А каким он был? А, фиолетовым. Так вот. Так. Ну, давайте начнем. Я хочу еще поднакопить немного ключиков и купить фаероспект. О, у меня 1 золото, 2 железа и яблочко выпало. О, в синей команде. Знаете, сейчас я буду... О, классный весь генератор мой. О, красных 2. Надеюсь, мы с ними соседи, а нет, мы не соседи. Как жалко. Но они напротив нас, но по диагонали. Мы можем, конечно, через зеленых, но если у них защита, конечно, не очень. Так. Застраиваем кровать. Так, застроили, надо еще. Слушайте, когда я копила тут железо, то уже всех Серьезно? Ну, блин. Ладно, застроим еще. Блин. Господи, кто меня научил застраивать? Это я сломаю и поставлю сюда. О, наш упал. Или... Да, он упал.
Давайте сейчас остался один зеленый сколоченный. Я накоплю на инструменты. Давайте попробуем выбить что-нибудь прикольное. Ножницы. Просто ножницы выбила. Так. Ложим все лишнее в сундучок. Все по порядочку. Ну идем. Зеленому. Я хочу немного сначала килов разработать. Блин, запись уже идет 16 минут. Это, наверное, самая быстрая катка. А у зеленого кровать даже не застроена. Блин, надо было больше блоков. И сейчас эффективность прокачаем. Нет, лучше эффективность прокачаем. Покупаем. Ложим лишнее. Так. Вот так вот. Блоки сюда. Ну и яблочко на всякий случай. Ой, зеленый упал. Что он пытается сделать? Да, я его убила. Надо быстрее подниматься и ломать его. А, так его все. Ну блин, да и я хотя бы его убью. На 1 килл хотя бы сделаю. 2 килла. Ну потому что я же его 2 раза убила, точняк. Ну это самая быстрая катка. Ну что же, я поиграла несколько каточек. Я в одной из них продула, выиграла. Ну, как-то так поиграли сегодня. И что же, с вами была Киви-Саха. Всем удачи и всем покусики. Блин, я не выключила.